Стабильность – это крайне важно. Посмотрите, в мире напряженность, турбуленция, взрывы, а у нас? А у нас стабильность. Вот этим надо дорожить и постараться сделать так, чтобы на основе вот этой стабильности было развитие. Я думаю, любой из вас согласится с этой абсолютной истиной, которую только что в кулуарах Государственной Думы Российской Федерации изрек этот ихний председатель, как его, Володин, господин Володин. Да, стабильность. Он говорит, посмотрите, во всем мире взрывы, а у нас стабильность. Во всем мире турбуленция, взрывы и напряженность. Да, в чем он прав? В том, что вчера мы с вами обсуждали удары по Брянску, а сегодня самое время обсудить стабильность, потому что вслед за ударом по Брянску наступили удары по Тихорецкой. На Тихорецкую бобер отправился. Тихорецкая – это, как это хранилище для нефти большое, ключевой узел перевалки нефти в направлении Новороссийска, называется Тихорецкая. Нефтебаза в Краснодарском крае. И туда прилетели достаточно многочисленные, судя по всему, дроны Службы безопасности Украины, СБУ. Эти удары стали ощутимым ударом по нефтяной логистике россиян. Станция Тихорецкая. Запомните это слово. Я смотрел, сейчас наслаждался, как всегда, зрелищем, как россияне это снимают. И надо сказать, что, похоже, были мы услышаны. Вчера, когда я обсуждал с вами Брянск, я жаловался на многочисленные жалобы. Я жаловался, ну, простите за масло масляное, но я жаловался на жалобы, что, дескать, вот человек снимает, и тут же жалуется, зачем они нас бомбят, и так далее, и так далее, и так далее. Сегодня не так. Сегодня они снимают Тихорецкую и уже ни разу не упоминают, что здесь, мол, Украина как-то виновата, ни в коем случае. Там женщина очень так, знаете, длинное видео, минут полторы. И женщина абсолютно равнодушно едет на машине мимо всех этих пылающей нефтебазы, и она прямо считает бочки. Говорит, одна бочка, ну бочка это огромный вот этот резервуар горящий, в который явно прилетело, то есть прилетело во много резервуаров. Она так, одна бочка горит. Потом говорит, две бочки горят, три бочки. Мне прям вспомнилось вот это, помните, 4 звездочки. Но лучше, конечно, 5 звездочек. Лучше, конечно, 5 бочек. Так она весело считала бочки. Вообще я рекомендую, кстати, в России, если кто не может заснуть от взрывов, надо считать бочки с нефтью. Вот когда вот считаешь бочки с нефтью, доходишь до тысячной бочки, а мы столько примерно разбомбили за это время, и постепенно засыпаешь. Одна бочка, две бочки, три бочки, четыре бочки. По последним новостям, только что оттуда были тоже картинки. Тихорецкая нефтебаза сейчас называется. Дышать невозможно, глаза лезут на лоб, весь город покрыт продуктами горения нефти. Вообще картины сегодняшние из этой самой Тихорецкой, они даже круче, но чисто визуально я сейчас имею в виду. Понятно, что я не про военный эффект. Военный эффект больше от вчерашнего взрыва, от уничтоженного полностью военного завода. Но визуальный, ну, Трамп бы выбрал явно горящие бочки с нефтью. Чисто визуально, облака, красота. Так что в чем прав Володин? Стабильность, стабильность и никакой турбулентности. Это главная ценность того, что происходит в России. Стабильность, турбуленции. Он сказал, правда, слово турбуленции, но я думаю, что моя зрительница Алла, которая со мной училась на одной кафедре гидроаэродинамики, подтвердит, что она говорит не турбуленция, а турбулентность, но там не учился Володин. На кого учился Володин? Видимо, на Володина. 1478 день войны. 1478. 780 россиян. Понятно? 20 БТРов, что интересно, и 3 танка. То есть все-таки второй день подряд я называю такие большие цифры по бронетехнике. Подозреваю, что есть какие-то наступательные операции россиян, о которых мы пока сильно-то не слышим. Попытки прорывов на бронетехнике. Но давайте займемся немножко прошлогодним снегом. Сегодня у нас 12 марта, а есть у нас еще вчерашние новости, которые мы до конца не что называется. Это, собственно, вот этот самый взрыв, извините, в Брянске, потому что на него поступили свежие уже официальные реакции. Вчера я вам зачитывал народные, а сейчас зачитаю вам официальный коммюнике МИДа, то есть лавровское коммюнике по поводу нашего, уже позавчерашнего теперь, удара по Брянскому военному заводу. Но прежде я должен извиниться, очень быстро и коротко извиниться перед своими собственными коллегами. Они на меня обиделись. Я вчера так слишком, ну я скромный же, вы знаете, застенчивый. Я слишком застенчиво вчера сказал про канал Шатерман Про. Я сказал, ну там, короче,
Мне сказали: Михаил, ну, слушайте, мы здесь работаем, мы делаем работу, мы вырезаем лучшие моменты из ваших прошлых видео, Шительман Про. Мы находим, перерабатываем кучу материала, придумываем картинки, заголовки, а вы так про нас. Я был неправ, короче, друзья мои, был неправ. И я поэтому сейчас вот перед всеми зрителями, которые собрались уже на канале Штельман, 13 600, сейчас говорю, что сегодня, чтобы исправить свою вчерашнюю неточность, я скажу, канал Шительман Про, то есть не только канал Штельман это абсолютно лучший золотой канал, которого не видел свет, безусловно. Это канал самый умный, самый интеллектуальный, самый смешной, самый грустный, самый красивый, самый неожиданный, непредсказуемый. Но и канал Шительман Про это самый яркий, самый искрометный, самый исторический, самый точный канал в мире, который знала история человечества даже до появления Ютуба, даже до появления человечества. Ну, так сказал бы Дональд Трамп, а я считаю, что я по скромности не должен уступать Дональду Трампу. Поэтому на канал Штельман Про тоже нужно подписываться, нужно, обязательно, это блестящее зрелище. И я сегодня даже сделал такой небольшой конкурс на канале Штельман Про, а именно, я первой ссылкой поставил Шительман Про эротическую запрещенку, называется видео. Не знаю, какого года. Ну, это может 2 года ему, может 3, я не знаю. Мало того, я сам не посмотрел. То есть я сам не посмотрел это видео. Что там в этом видео, я понять не имею, честно говоря. Официальное заявление, вчерашний снег, официальное заявление Лаврова. Заявление МИД России в связи с ракетным ударом вооруженных сил Украины по Брянску. 10 марта киевский режим совершил очередное чудовищное преступление против мирного населения нашей страны, это которое делало ракеты, осуществив ракетный удар по Брянску. Решительно осуждаем эту сознательную спланированную террористическую атаку, подприцельный обстрел в советском районе города. Я думаю, кстати, за одно название, потому что советский, уже можно весь район сносить, да? Подприцельный обстрел в советском районе города, попал оживленный деловой квартал. Вы видели этот оживленный деловой квартал, как он выглядит? Ну так, кто смотрел картиночки. Так в России, это называется в России оживленный деловой квартал. Расположенный вблизи Брянского государственного инженерно-технологического университета. То есть, понимаете, вблизи университета, а они бомбят. В результате атаки погибли 6 и ранено 42 человека. Власти оказывают все необходимое. По имеющимся данным, вот ради чего я зачитывал, по имеющимся данным, удар был нанесен с применением порядка 7, то есть теперь мы знаем, счастливое число 7 дальнобойных британских ракет Storm Shadow. Главарь киевского режима Зеленский, чтобы вы понимали, уже публично отчитался перед своими хозяевами. Вот, видимо, перед нами, перед жителями Украины, кто еще хозяев Зеленского. За это варварское деяние, назвав его успешной операцией, ВСУ и цинично поблагодарив командование за ее выполнение. Как мы неоднократно указывали, задействование высокотехнологичных западных вооружений невозможно без прямого участия иностранных специалистов, это правда, обеспечивающих эксплуатацию целенаведений. Ну, конечно, они обеспечат. А как вы думали, на нашей стороне Британия и США воюют, а вы что думали? А также без предоставления отдельными странами НАТО необходимых разведданных. Вот здесь Лавров не решился написать правду. Потому что, конечно, отдельные страны НАТО – это Соединенные Штаты Америки, которые предоставили нам нужные разведданные. Почему же это он не указывает, что это США? У них же дух Анкориджа еще не до конца выветрился из головы, поэтому они США указать стесняются. Западные кураторы Киева, кураторы, да, несут всю полноту ответственности за последствия этого удара. Смотрите, какой молодец Лавров. Он с нас всю ответственность снял. Это западные кураторы. Вот если что, к ним и обращайтесь. Мы здесь при чем? Это же западные кураторы Киева. Несут всю полноту ответственности. То есть Украина вообще ни при чем. Ни при чем. Очевидно, пишет Лавров, что окончательно заигравшись в геополитику и стремясь утвердиться в статусе неформального лидера европейских ястребов и непримиримого противника России, Британия вышла за рамки норм международного права и готова руками своих марионеток перевести конфликт на принципиально новый уровень с точки зрения разрушений и человеческих жертв. Отмечаем также, смотрите, я прям как спикер МИДа выступаю. Отмечаем также, что применение британских... Почему? Ну, потому что вот тут текст, в нем ничего даже менять не надо. Вот чтобы понять, что это английский пациент, не надо менять ни одного слова. Отмечаем, что применение британских систем проходит на фоне активации дипломатических усилий. Цель Лондона и других западных столиц очевидна. Узнаете журнал «Крокодил», да, газету «Правда»?
посредством масштабной провокации с гражданскими жертвами сорвать мирный процесс, добиться эскалации. Тактика не новая, используется спонсорами киевского режима. Не случайное совпадение по времени этой атаки с сигналами из Вашингтона. Это, видимо, сигналы точного времени, которые я вам уже много раз передавал, в которых выражается надежда на то, что в переговорах наступил переломный момент. Призываем профильные международные структуры, прежде всего ООН, руководство которой информативно информирует ситуации, но до сих пор уклонилась от комментариев, дать адекватную оценку очередной бандитской вылазки киевского режима и нарушению международного гуманитарного права. Молчание будет восприниматься не иначе, как потакание преступной деятельности Зеленского и его кукловодов, стремящимся к эскалации конфликта. Особенно меня во всем этом порадовало то, что вот этот текст, откуда он у меня взялся. Если вы думаете, что я полез на сайт МИДа, то нет. Мне в Фейсбуке просто так, без всяких, как говорится, предварительных ласк, все это Facebook выдал, причем прямо Министерство иностранных дел Российской Федерации, по-английски написано, Ministry of Foreign Affairs. То есть это та самая пропаганда, про которую, помните, вчера Песков жаловался, что, говорит, у нас с тех пор, как Телеграм отменили, и в соцсети нам нельзя, потому что они все вражеские, говорит, то нам негде заниматься нашей, говорит, российской пропагандой в мире. В других-то странах, за рубежом, в странах, говорит, СНГ негде пропагандировать. То есть это вот этим текстом, ребят, друзья мои, вот особенно те, кто в Украине находится, да хотя все друзья Украины, вот этим текстом россияне, то есть они это разместили за деньги, они платили деньги государственного бюджета РФ за то, чтобы я это прочитал. То есть они считают, что это сработает, что вот тут-то я прочитаю и скажу, какой ужас, действительно, какая же наша клика все-таки мерзавцы, какие преступления противочеловечные. ООН совсем, а Британия же охренела, англичанка-то как гадит. Должен воскричать, возопить я, прочитав показанную мне за деньги рекламу Министерства иностранных дел. Ну что ж, им удалось, я считаю, просто профинансировать преступную, как это, организацию Facebook и прямо вот, можно сказать, меня убедить. Но давайте теперь приземлимся немножко. Это шутка, ерничание, все такое. Но зачем они вообще все это пишут? Кому на самом деле это обращено? Потому что дальше есть еще и высказывание Пескова, если вы хотите, ну, там ничего другого принципиально нет, тоже, мол, что он там говорит, вот это все невозможно без британских специалистов, это все Великобритания, это британская атака и так далее, все дословно то же самое. Им нужно найти виноватого. Им нужно найти виноватого. А кто может быть виноват? На 5-й год войны в том, что в Брянске взрывается завод. Народ, как вы знаете, в Брянске кричит, украинцы виноваты. Но это народ в Брянске может такое себе позволить. А в Кремле говорить, это все проклятая Украина, типа, и что, вы за 5 лет не смогли ее победить? В Кремле говорить, это все Зеленский, то есть он Супермен, а вы что ли, получается? В Кремле говорить, это все вооруженные силы Украины, так вы же говорили, что вы их уже полностью уничтожили, они покинули свои позиции. Поэтому они придумывают, что на них напали инопланетяне. Хорошо, зачеркиваем инопланетяне, на них напали великобританцы. То есть они хотят, чтобы, вот какова цель их рекламы и всей этой пропагандистской кампании сейчас? Это же обращено к их собственному населению, к их собственному начальству. То есть какой-нибудь начальник ПВО России такие письма сейчас строчит в Кремль Путину. Дорогой Владимир Владимирович, это все британцы на нас напали, я здесь ни при чем. Но они хотят, чтобы в Брянске во время следующего удара, когда будем мочить следующий завод, чтобы народ высовывался из окон и кричал: проклятые англичане, долбаные британцы, мы ваш туманный Альбион туда-сюда юзали. Вот они рассчитывают, что народ в России сегодня решит, что это все британцы виноваты. Но вот знаете, если им удастся, если у них получится это перепропагандировать российский народ в сторону антибританскую, я не буду в восторге от российской пропаганды. Я буду в ужасе от того российского народа, который реально поверит, что вся беда, конечно, их... В Брянске все беды от британцев. В Брянске все беды от британцев. Ну, очень смешно пошутило наше Министерство обороны. Вчера это прям был такой флешмобик, что ли. Россияне в огромном количестве мест разместили всякие плакатики типа «Брянск», «Скорбим», «Бим-бим» и так далее. И наше Министерство обороны, официальный аккаунт Ministry of Defense Украины, оставлял комментарии. И россияне страшно возмущались. Ну, например, там Тула, город Тула, написала, официальный аккаунт города Тула. Тула с вами. Брянск, Тула, Брянск, Скорбим. Министерство обороны Украины пишет коммент к этой картинке. Там свечечка нарисована такое. Ну, раз с вами, то и Тулу тоже оформим, пишет Министерство обороны Украины.
И вот сейчас стоит вой по России по поводу ужасного цинизма нашего Министерства обороны. Но, во-первых, по-моему, это красиво. Это во-первых. А во-вторых, вы знаете, сегодня в Туле по неизвестной причине произошел огромный взрыв в районе Косой горы. Я не знаю, что такое Косая гора в Туле, и что там находится, но, похоже, Министерство обороны наше не шутило в ответ, не шутило. Кто там Косой в Туле, не знаю, возле елочки густой бегал заинька Косой. Он косой был не по жизни, просто пьянствовал с лисой. Так что английское все это, английская провокация, английская. Помните, не английское блюдо англичан, говорил Трафальдино из Бергама про ростбиф. Мы сейчас про ростбиф, который мы сделали, создали в центре Брянска. Шутить здесь не будем, мы же не такие циничные, как Министерство обороны Украины. Правда? Правда. Мы лучше двинемся дальше. Мы двинемся в Румынию. Многих из вас заинтересовал неожиданный визит Зеленского в Румынию. Ну, он как неожиданно. Во-первых, Зеленский летит в Париж, насколько мы знаем. Это Румыния у нас по дороге в Париж попалась. Встреча очень важная, действительно, в Румынии. Потому что, первое, мы там сделаем снова перетоки электроэнергии с румынами, я так понимаю. Это первый пункт. А второй пункт – это то, что мы объявили сегодня официально о том, что будет создаваться совместное военное производство. Совместное военное производство. Но сначала я хочу сказать, что меня тут человек, видимо, из Румынии, господин Двакрат, поправил, говорит, не надо называть Келлена Джорджеску Келленом. Он пишет, меня каждый раз сердце разрывается, когда вы называете Келлен. На самом деле его зовут Калин Джорджеску, Калин. Ну, Кал-Ин, Джорджеску, мне как бы не жалко, ради вас буду называть его Калин. Видимо, в честь Калинка его назвали. Калинка, Малинка, Малинка моя. Но он не стал президентом Румынии, а стал господин Дан, Никушор Дан. И с ним Зеленский сегодня подписал вот это совместное заявление о производстве оборонной продукции. Кстати, 70% жителей Румынии считают, что надо увеличивать военные расходы. Большинство считает Румынию неподготовленной к войне, так что мы пришлись как раз, как лыка в строку легли с нашей военной продукцией. Думаю, что речь пойдет о чем-то типа нашего датского проекта, где и британского проекта, и немецкого проекта. С датчанами мы делаем вместе ракеты, с немцами дроны, с британцами антидроны и, кстати, баллистику делаем. Я думаю, что вот туда мы и с румынами тоже движемся. Это все, что я пока знаю. А то меня уже объявили главным специалистом по баллистическим ракетам, несправедливо совершенно объявили. Вот сегодня мне, кстати, да, наша постоянная зрительница Елена, которая, помните, ковры делает, я же вам показывал уже, ковры Елены. Вот у нас новый ковер с пеликаном, видите, вот пеликан, ковер пеликан. И да, и тут, кстати, Елена поставила какие-то координаты, но это, я надеюсь, Елена, что это шутка. Да, я надеюсь, что это шутка, что вы не настоящие координаты. Я не знаю, кому вы это, может, вы какое-то тайное послание, а меня используете в темную. На самом деле Елена, да, плетет, ну не плетет, ткет эти ковры, ссылка на ее инстаграм в описании. Я думаю, что это и от Елены шутка про пеликан, и координаты тоже не настоящие, что я не работаю сейчас наведением на что-нибудь, да? О, Господи, надо быть осторожным, оказывается, в наше время. А то вообще меня все как-то в этом всем подозревают. Сегодня ходил на интервью, меня спрашивают, а почему сегодня... Вот, Sunlife спрашивает. А по какому поводу стрим? Вроде бы дурдом во всем мире, привычным темпом, но учитывая, что у Михаила шестое чувство не подводит, то ждем. Да нет, Sunlife, все очень банально. Я сегодня ходил днем на очень большое интервью в студию к Мосейчук, и оно выйдет в субботу, если что, как раз меня не будет, ну, в эфире. Вот сможете посмотреть у Мосейчук интервью. Я просто весь день реально сегодня заняло больше, чем мы планировали, потому что разговоры пошли про все темы вообще, будущее Украины. В общем, мы от Киевской Руси до примерно 23 века добрались с госпожой Мосейчук. Но что меня удивило, она говорит, подождите, а вот, говорит, Штиллерман, это главный инженер Firepoint, вот он это, а вы же там то. Я такой, а у нас что общего? Я сначала думал, что раз я придумал слово пеликан, то меня уже записали в Штиллерманы. Но нет, оказалось только фамилии похожие, так что ни в чем другом меня не заподозрили. А есть ли надежда, спрашивает Sun Life, что человечество когда-нибудь выздоровеет или нашим детям и внукам придется делать генеральную уборку после всего, что натворили эти мировые пациенты? Ну, намекая на английского пациента, пишет Sun Life. Уважаемый Sun Life, вот как раз в разговоре с Натальей Мосейчук мы про это говорили, и ответ отрицательный. Причем, заметьте, вы так формулируете очень интересно. Вы пишете, человечество когда-нибудь выздоровеет или нашим детям и внукам придется делать уборку после того, что натворили. Ну, раз нашим детям и внукам, то, значит, мы натворили-то Sun Life.
Так или иначе, мы за все это в ответе. Вы что думаете, это просто какой-то Трамп и Путин натворили? Мы, люди, все, поколение. Мы как-то всю эту планету довели до чего-то нехорошего. И да, нашим детям и внукам придется. Просто давайте хоть как-то улучшим то, что мы успеем еще улучшить при нашей жизни. А детям... Вот Матильда написала сейчас в чате. Матильда, приветствую вас. Михаил, здравствуйте. Ну, правда, Матильда это не настоящее, не имя, сори. Матильда это юзернейм. Настя. И я Настя из Чернигова. Моему самому прекрасному мужу Диме с позывным Скиф сегодня 34 года. Наши 4 дочки и я любим его и ждем. Это 5-й день рождения, который встречает на войне. Поздравьте, пожалуйста. Да, представьте себе, да, 12 марта. Ведь это 5-е 12 марта нашей войны. И вот есть человек с позывным Скиф, у которого дома 4 дочки, и любимая жена Настя, а он 5-й день рождения. То есть он, очевидно, с первого дня войны воюет. 5-й день рождения. Ну, слово празднует здесь неправильно, отмечает на фронте. Встречает на войне. Скиф, вас, конечно же, с днем рождения. Вам удачи военной. Вот. И чтобы обязательно, чтобы ваша жена и дочки, чтобы они как можно быстрее встречали вас дома, уважаемый Скиф. Ну, Настя сегодня по числу детей, кстати, так получилось у нас на канале даже не стала чемпионкой, потому что мне пишет Зарина, значит, мы там обсуждали с ней некие новости в переписке. Она мне написала письмо, обсуждаем новости. Я говорю, слушайте, Зарина, я вчера про это говорил, поэтому не буду второй раз писать. Она говорит, ой-ой-ой, пишет Зарина, пардон, я, наверное, прослушала, у меня 4 детей. Ну, я в ответ пошутил, естественно, слушайте, ну, раз вы прослушали, а у вас 4 детей, значит, ваши дети, видимо, не подписаны на канал Штельман. На что Зарина пишет, они маленькие, старшую 5-ю дочку я уже подписала, все подписаны. Вот так. Спасибо, Зарина, что старшую 5-ю дочку подписали. А кто еще не подписан на канал Штельман, то напомню, на Штельманометре по-прежнему 718 тысяч. И внизу надо подписаться и поставить лайк, конечно, этому видео. Нас 20, вот я сегодня не просил ни разу лайки, ни разу не просил. И в результате что? 28 тысяч зрителей, а лайков? Да, самое время поставить лайк. Спасибо за логику, которой вы делитесь, пишет мне Сергей. Отслужил 3,5 года, старался все время смотреть вас. Спасибо за помощь военным, она очень нужна. Ну что ж, Сергей, раз вы пишете спасибо за помощь военным, то завтра мы будем реализовывать еще один проект сбора небольших донатов для одного интересного воинского подразделения на очень интересные цели. Не буду дальше спойлерить, но нет, заспойлерю. Меня потрясли эти ребята. Ну, у меня сейчас там выстроилась прям очередь уже за донатами, к сожалению. Не получается же всем. И вот эти ребята сняли самый крутой ролик, который я видел. Ну, имеется в виду ролик для нас, где они рассказывают о своем подразделении. Он такой в духе шательманства ролик. Поэтому завтра не пропустите. Это с фронта нам прислали ролик. Это люди в боевых условиях снимали. Максим пишет, добрый вечер, Михаил. Помните, в одном из стримов упомянули, что российские разработчики создали игру «Украинская война. Гастомель, герои Гастомеля». Ее допустили на платформу Steam. Активно баним ее. Максим, я бы принял участие в вашей акции, если бы я знал, что такое платформа Steam. Но так как последний раз я играл в компьютерную игру в 2015 году где-то примерно, когда я был маршалом Советского Союза в танках онлайн, то я просто не знаю, что такое Steam. Но присоединяйтесь к Максиму, кто играет на Стиме, баньте российскую игру, наверняка это дело хорошее. Дмитрий пишет, Михаилу, будьте добры, отметьте Сибирь, которая вас лайкает. Да, Дмитрий, я отмечаю Сибирь, которая меня лайкает, потому что я понимаю, что для вас это не так легко. Видите, я даже не стал называть вашу фамилию, может, она и не настоящая была в юзернейме, но я понимаю, что вам там нелегко в Сибири нас лайкать. Поэтому спасибо, что вы это делаете. Спасибо вообще, что слушаете. Это уже много. Вот видите, эти в Брянске нас не слушают, а вы слушаете. Представляете, да, какая огромная для нас в этом разница? Ну, лично для меня, по крайней мере. Лично для меня огромная. Жанна спрашивает. Добрый вечер, Михаил. Умань слушает. Что же там с Венгрией? Мне кажется, это возня Орбана. Это конец его карьеры. Что думаете вы? Ну, нет, Жанна. К сожалению, нет. К сожалению, нет. Я сегодня расскажу некоторые подробности о том, что происходит с Венгрией в новостном, так сказать, в новостной части чуть позже. Но есть результаты первые, и у него все работает. Орбан, благодаря вот этой своей подрывной деятельности в адрес Украины, благодаря угрозам в адрес Украины, благодаря похищенному фургону инкассаторскому, благодаря тому, что он забанил нам кредит на 90 миллиардов евро, он увеличил свой рейтинг, не уменьшил, а увеличил. Поэтому вы не думаете, это работает.
Это, к сожалению, политтехнология, которая работает, которая эффективна. Поэтому, если вы думаете, что Орбан все, закат, проиграл, нет. Сегодня очень такой интересный день, 12 марта, выборы в Венгрии 12 апреля. Боюсь, что в этот месяц у нас появляется третий фронт, что называется. Ну, главный наш фронт, понятно, российско-украинская война, израильско-американская. И вот фронт в Венгрии – это очень важный фронт, такой политический, политико-дипломатический. И Орбан не сдался вообще даже близко. Там еще ничего не начинали, они еще даже не начинали. Поэтому если нам отсюда выглядит как дичь, а в Венгрии многим это нравится. Многим это нравится. Не надо сбрасывать его со счетов. Марина пишет, Трамп уже объявил о победе, вы, Михаил, были правы. Ну, Марин, не преувеличивайте. Он, да, объявил о победе, но войну пока еще не закончил. Сейчас мы до него тоже доберемся. Хорошая новость Алла прислала мне. Вчера на церемонии медалей на слаломе, это на Паралимпийских играх, немецкая спортсменка и ее гид повернулись спиной к россиянам во время поднятия флага и не сняли шапки. Также отказались от селфи и поздравлений. Да, это действительно большое спасибо этой немецкой спортсменке. Я, к сожалению, даже не знаю ее имени, но многие отметили, картинка была красивая, как отвернулись от россиян, ну или от россиянки, которая выиграла эту самую Олимпиаду, потому что в этот момент игрался отвратительный русский гимн и поднимался мерзопакостный трехцветный флаг в центре Европы, флаг фашизма, реял над Италией. Понимаете, вот им мало было того, что у них фашизм доминировал во время Второй мировой войны, да, и еще перед Второй мировой войной, и вот снова они в Италии поднимают фашистский флаг. Заметьте, символично, что именно в Италии, в стране, которая тогда поддержала фашизм, и сегодня там тоже фашистский флаг. Я знаю, что это не Италия принимала решение, но Италия могла это заблокировать. Могла. В свое время Макрон, просто они, помните, не допустили огромное количество россиян в Париж, не выдали визы, не пускали в Париж и так далее. Я думаю, что Италия могла, если бы захотела, этой гадости противостоять. Но не захотела, не захотела. Ну и заканчивая спортивную тему, Йенс Тилва пишет, расписание такое, 18:00 Шательман, 19:00 Глобус Украины. Это правда, я потом пойду на Глобус 19:00, ссылка на Глобус тоже в описании есть. 19:45 Лех Познань, Шахтер Донецк, 1/8 Лиги конференции, всем быть, я проверю. Смешно, Йенс, да, действительно, сегодня Шахтер. Я, честно скажу, смотреть не буду, но чисто потому, что я весь спорт не пересмотришь, тем более весь футбол. У меня, вы знаете, единый наряд сборной Украины 26 марта, который будет. А сегодня 12 марта. Очень забавные сегодня два праздника сошлись в этом дне. Один, ну, просто милый, хороший праздник, о котором я хочу вам сообщить только что и поздравить вас. Сегодня, если вы еще не знаете, Международный день ананаса. Я совершенно не шучу вообще. Международный день ананаса. Мы сегодня будем праздновать вот с ним вдвоем. Вот, я решил, что мы с ним отметим. Я знаю, что многие из вас не любят ананасы, потому что в колхозе в советское время в школьников заставляли собирать ананасы. Но сейчас уже свободное время, сейчас действительно праздновать день ананаса, не праздновать. Тогда и линейки, все вот эти, марши, кричалки про ананасы. Но сейчас это дело добровольное, правильно? Кто хочет, тот празднует. Мы вот сядем вдвоем вечерком сегодня, покумекаем по-мужски с ананасом и отметим. Кстати, кто не знает, ананас – это не фрукт, ананас – это трава. Да, ну вы же наверняка собирали ананасы, видели, но он юридически ананас – это трава. Но это праздник, про который мне ничего серьезного сказать не собирался. Серьезно я сказать собирался про другой праздник, сегодняшний тоже международный, Всемирный день против киберцензуры. День против киберцензуры. И надо сказать, что вся Российская Федерация его, можно сказать, отмечает. Так, я сейчас дойду до этого, просто несколько ваших вопросов тут. Михаил, спасибо за стрим, да, понятно. Милена, как раз зашли к нам на канал, значит, вы в избранных, подписывайтесь, добро пожаловать в нашу компанию. Да. Михаил Павлович, привет из Харькова. Скажите, пожалуйста, если какая-то ясность о Суркове. Может, вы проясните. Виталий, ну вот честно, какая разница? Ну, в каком смысле? Ну, что Сурков уже? Ну, он либо сбежал, либо не сбежал, да, из России. Если он сбежал, то рано или поздно мы увидим его где-нибудь сидящим по программе защиты свидетелей. Но, честно говоря, а что сейчас потрошить из Суркова? Сурков когда последний раз работал в администрации Путина? Это его нисколько не извиняет. Он военный преступник абсолютный, да? Преступление агрессии на нем так же, как и на других. Тут сомнений нет. Но толк с него, как с козла молока. Его в Кремль не пускали уже столько лет, что он ни хрена не знает, что там творится, я думаю.
Он этого Путина бы сейчас в лицо бы не узнал, если бы попал к ним. Понимаете? Поэтому Сурков, ну, это такое. Мне кажется, он уже дела давно минувших дней. Сбежал бы Шойгу. Вот, да. Вот было бы нам чем заняться. Сбежал бы Патрушев. Еще лучше. Это да. А мне кажется, нет, нет, нет. Ух ты! Ирина мне такое тут написала, оказывается, географические координаты Москвы. То есть, оказывается, на коврике географические координаты Москвы. Видите? А я ж не знал, какие координаты Москвы. Я же по географии-то у меня была 5, но мы тогда, когда я учил географию на начальной военной подготовке, мы учили координаты Вашингтона, а не Москвы. Ну, в советское время мы учили, как по Вашингтону попасть, а как по Москве нас никогда не учили. Они были военные тайные географические координаты Москвы. Ну, хорошо. Теперь серьезно про этот день международной борьбы с господи, как это, ограничениями или как? Да. Всемирный день против киберцензуры. В России происходят интересные, чудные события, совершенно не связанные с Сурковым. Они вдруг решили полностью забанить интернет, причем, ну, это уже масштабно, это уже по-настоящему масштабно, это уже на уровне Китая. Сегодня, например, была такая статистика, что количество запрещенных сайтов в России сравнялось с количеством запрещенных сайтов в Китае. Китай уже давно живет в такой эхокамере, где у них очень ограниченный список разрешенных сайтов, ну, соответственно, остальные запрещены. И вот сегодня ровно тот день, когда в России смогли запретить столько же сайтов, сколько их запрещено в Китае. И это очень хорошо. Вот если вы думаете, что это для нас плохая новость, для мира, это идеально, это лучшее, что они могли придумать. Потому что это гарантирует стабильность. В Китае огромное количество серьезных университетов, в том числе, кстати, в списке ведущих университетов мира, многие китайские университеты. В Китае много, кстати, американских университетов работает сейчас. Вот полностью филиалы американских университетов работают в Китае. Я не помню сейчас название, не вспомню, но какие-то прям из ведущих, что называется, университетах работают в Китае. Соответственно, китайцы там получают образование хорошее. До последнего десятилетия первое место по числу иностранных студентов в американских вузах занимали китайцы. То есть китайцы впитали в себя все знания Запада, и поэтому, собственно, они конкурируют сегодня с западным миром по-настоящему. А Россия наоборот. В России ни одного университета ни в каком топе не существует. Российских студентов уже, слава богу, перестали особо пускать в иностранные университеты, и они постепенно отходят туда, куда надо, в каменный век. Для нас это страшно выгодно, что решили забанить и сети, и, наконец, уже даже мобильный интернет. Вот сегодня пришла такая новость. В Москве резко выросли продажи пейджеров. Помните, да, что такое пейджер? Бумажных карт, стационарных телефонов. Пейджеры, бумажные карты и стационарные телефоны. Мало того, значит, в 3 раза выросла цена на такую вещь, я даже не знал, что она существует. Рутер со встроенным VPN. Стоил, ну, в общем, в среднем 20 тысяч рублей, сейчас стоит 50 тысяч рублей. Не знаю, сколько это настоящих денег, но вот такая цена. Пейджеры. А это значит следующий этап что? Арифмометры, логарифмические линейки, таблицы Брадиса. Потому что компьютеры же тоже исчезнут из обихода Российской Федерации, раз у них нет интернета. То как они будут получать знания? В сегодняшнем мире никак. У них не будет искусственного интеллекта, ничего этого не будет. Это прекрасная новость. В Москве практически за последние несколько суток отключили мобильный интернет во многих частях города. Вот сегодня только что смешная такая новость, что в Государственной Думе Российской Федерации мобильный интернет есть только возле гардероба. Прям символично, да? А теперь вы можете повеситься в этом шкафу, как мне сказали в одном гардеробе одного бандитского офиса, да? Ну, в хорошем смысле сказали. Только возле гардероба. То есть, вы уже уходите? Вот вам мобильный интернет. Что, уже уходите? Вот вам мобильный интернет. Мне даже интересно, вот когда сейчас этот Володин давал это интервью, с которого я начал сегодняшний стрим, о том, что в России главная стабильность, он стоял возле гардероба или нет, я не рассмотрел. Потому что если он гардероб, он просто не знает, что происходит в Российской Федерации, скорее всего. И без
сделал заявление о том, а что, собственно, можно сделать. То есть, а что делать россиянам? Диафильмы, хорошая тема, кстати. У кого-то были таблицы Барлоу, это я, кстати, никогда не слышал. Пейджеры, как в Израиле, да, это хорошая история. Счеты, ну, тоже можно, да. Еще папирус и голуби, ну, да, может быть. Так, топор и лопата, да. Ну, в общем, чи приймете ви громадянство України? Я в громадянство України, але війни громадянство заборонено у нас з державою Ізраїль, тому не можу я того. Ну і також у меня немає ніяких висновків. Понимаете, мне же нужны какие-то основания для того, чтобы получить украинское гражданство. У меня таких оснований на настоящий момент нет. Через некоторое количество лет они у меня появятся. Но нужно, чтобы было двойное гражданство. Без этого не могу, без этого не могу. Кассетные магнитофоны, лапти, кокошники. Кокошники уже вы зря смеетесь. Путин сказал, что теперь все ходят в кокошниках, он официально это заявил, и у него на прямой линии сидел на листке уже кокошник. Это уже этап. И вот сегодня говорит, там же Телеграм тоже запретили у них. И Песков говорит, значит, смотрите, чтобы Телеграм работал в России, он должен выполнить положение законодательства Российской Федерации и, внимание, быть на гибком контакте с нашими властями. На гибком контакте с нашими властями. Вот это быть на гибком контакте мне напомнило что-то из арсенала БДСМ буквально, на гибком контакте. Я не знаю, пробовали ли вы когда-нибудь на гибком контакте, но я вам скажу, что да, стоит того. Хотя я думаю, что он имел в виду немного другое. Он имел в виду не сексуальные практики, а на коротком поводке, на гибком контакте, на коротком поводке. Что такое, знаете, что такое гибкий контакт с российскими властями? Когда к вам приходит куратор и говорит, ну, ты же понимаешь, правильно? Дуров, ты же должен сам понимать, правильно? Ты же понимаешь, что вот эти каналы здесь неуместны. Ты же сам понимаешь, что вот это говорить нельзя. Ты же понимаешь, что наши новости должны быть выше остальных. Ну, мы же все взрослые люди, все понимаем. Вот это называется гибкий контакт. То есть мало соблюдать законодательство Российской Федерации. Ведь заметьте, Песков что сказал? Соблюдать законодательство и быть на гибком контакте. То есть, если ты просто соблюл законодательство, этого мало. Ты еще будь на гибком контакте, пожалуйста. Мы тебя наберем и скажем подойти вот сюда. И дадим тебе инструкции. Вот это будет называться на гибком контакте. Узнаю. На полусогнутых, правильно? Вот Святой Церемонии пишет на полусогнутых. И именно так. Ты должен подходить к нам на полусогнутых. А не рассказывать про какие-то права. У графа Дракулы есть права. Что я, дескать, во Франции гражданин, у меня есть права. На полусогнутых подходи. И тогда разрешим. Посмотрим, какой выбор сделает господин Дуров. Быть на гибком контакте с российской разведкой или на жестком с французской. Ох, Орбан выбрал, так сказать, практику лающей собаки. Если говорить про поводки и контакты. Орбан посоветовал своей делегации в Киеве быть вежливыми. Да, так и сказал, говорит, вы, говорит, с украинцами, главное, будьте вежливыми. Потому что мы же, говорит, цивилизованные люди. Мы должны показать, что мы хотели договориться. Мы должны задокументировать, что мы хотели с ними договориться, что мы хотели посмотреть, мы хотели решить ситуацию вместе с ними, что мы не конфликт, а мы ищем решения, и в этом мы хотим помочь. То есть Орбан прямым текстом на самом деле сейчас сообщает, что все это for the show, как говорится, что вся деятельность нынешняя вот этой, в кавычках скажу, венгерской делегации, сейчас я дойду до практики применения, что это такое, что это делается, чтобы показать, что мы хотели. То есть он не дает поручение. Ну, если ты посылаешь делегацию, ты что даешь, какое поручение? Ты нормальный человек. Ты говоришь, поедьте и попытайтесь договориться. А он прямым текстом, это публично было сказано, публично. Говорит, вы поедете и сделайте так, чтобы все видели, что мы пытались договориться. Но это не означает, что он приехал договариваться. Это означает, что он приехал изображать попытку договориться. И это, еще раз говорю, его публичное заявление. Не тайное письмо, не тайная декларация, публичное заявление. В общем, Орбан отправил делегацию, которую наши делегации не признали. Они сказали, а мы не знаем, что это за люди. Потому что нам какие-то письма писали, но с нами так никто ничего согласовать не смог.
Венгры, наоборот, доказывают, что те люди, которые приехали в Украину сегодня, что это и есть делегация, которая приехала, чтобы разобраться с разбомбленным нефтепроводом «Дружба». И Еврокомиссия, интересно, сегодня заявила, что не знает, Еврокомиссия не знает, что в Украине делает венгерская делегация, потому что Еврокомиссия собирается сама проверять нефтепровод «Дружба». Еврокомиссия обратилась к Украине с просьбой разрешить направить миссию для инспекции нефтепровода «Дружба», а о венгерской делегации мы ничего не слышали. Лучше всего спросите непосредственно у венгерских коллег, потому что мы ничего про это не знаем. Мы все еще контактируем с Украиной, с нашими государственными членами, но пока не имеем никаких деталей, заявила пресс-секретарь Еврокомиссии. То есть они фактически подтвердили, что приехавшие из Венгрии – это некие самозванцы, о которых никому ничего не известно. Ну, а сам да, Зеленский, кстати, сегодня объяснил, что вот те повреждения, которые есть на нефтепроводе «Дружба», по подсчетам нашего «Нафтогаза», чтобы это исправить технически, понадобится где-то 1,5-2 месяца. То есть, как бы исправим, но после выборов. Исправим, но после выборов. Но, он говорит, это не в смысле нефть там появится от этого. Нефть там от этого не появится, потому что для этого нужны какие-то там резервуары, которые россияне что-то разбомбили и так далее. Но сам нефтепровод починим за 1,5-2 месяца, сказал Зеленский. В результате чего Орбан даже обвинил Украину в подготовке покушения. Украина не остановится ни перед чем, чтобы не допустить победы Орбана, и готова ликвидировать Виктора Орбана, заявило правительство Венгрии. Ну, какие-то они все однообразные, вам не кажется? Я имею в виду вот россияне или пророссийские венгры, как будто под копирку заявления делаются. Мне показалось, что вот так. Мне показалось, что вот так. Фух. Pineapple is fruit, пишет Таня. Ну, я не знаю, я читал выводы ученых, они поздравляли меня сегодня с днем ананаса. Кстати, не знаю, вас поздравляли, но меня почему-то поздравляли с днем ананаса, и они заявили, ученые британские, что это именно трава, а не фрукт. Я же не умею, я же не знаю, как проверять. Ну, растет трава. Вот когда смотришь, растет трава. Это правда. Ну, вы, наверное, собирали все ананасы в колхозе собирали. Ох, ладно, движемся дальше. Я же еще не все про футбол, про спорт рассказал, но придется сейчас вернуться снова к спорту, потому что мы переходим к иранской войне. С остальными войнами, как говорится, с венграми повоевали, с россиянами повоевали. Давайте все-таки пора и честь знать, давайте отправимся на войну с Ираном. Оттуда, если вы заметили, не знаю, вы замечаете или нет, но как будто уже совсем тишина. Ну, в Израиле сегодня, понятно, нет тишины, потому что против Израиля открыла активные боевые действия Хизбалла. Это такой иранский прокси, то есть террористическая организация, которая полностью финансируется Ираном. И сегодня ночью больше 100 ракет выпустила Хизбалла по Израилю, по северу страны, к сожалению. Это все есть. Но с самого вот этого иранского фронта как будто бы вообще исчезли какие-то новости. Я уже даже не знаю, что это такое. Исчезли новости с иранского фронта. Вот последняя новость, которая, как говорится, пришла, это то, что Трамп вспомнил про вчерашний отказ сборной Ирана играть на чемпионате мира по футболу. И вот шедевр, я считаю. Шедевр Трампа, новый. Формулировочка. Сборная Ирана по футболу приветствуется на чемпионате мира, но я не считаю, что ему место там находиться. Как вам это, а? Сборная Ирана по футболу приветствуется на чемпионате мира, но я не считаю, что ему место там находиться. Это прям как уважаемый президент Владимир Зеленский, приглашаю вас пообедать со мной в Белом доме, но еды я вам не дам. Уважаемый президент Путин, приглашаю вас на совместную пресс-конференцию в Анкоридже, но слова вам предоставлено не будет. Ваши журналисты пошли нахер, а еду я съем сам, заверните мне с собой в самолет. Вот так же примерно он поприветствовал, по-моему, и делегацию, иранскую сборную по футболу на чемпионате мира, напомню, в США. Ну, а в войне действительно, вы правильно подметили, он сказал, мы победили. Да, все, говорит, позвольте мне сказать, что мы победили. Вы знаете, никогда не хочется слишком рано говорить о победе, но мы победили. Мы победили уже в первый час войны, все было закончено, но мы победили. Выступал он в Кентукки.
Вот не знаю, у кого с чем ассоциируется слово Кентукки. Я думаю, что у нас есть зрители из Кентукки. Но с каким животным ассоциируется у вас Кентукки? Напишите быстро. Кто первый напишет, с каким животным должно ассоциируется Кентукки? Нет, никто не напишет. Кентукки? Нет, никто не пишет. КФС? Кентаки Фрайд Чикен, лошадь, кенгуру. Кенгуру, виски, цыплята. Надо же, слушайте, только у меня одного другая. Я, видимо, извращен. Вот, Ксения, да, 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 да. Вот хотя бы два человека, такая же ассоциация, как у меня. Кролик из Кентукки, помните, да? Но это человек, который хотел всю жизнь, что вы хотите в следующей жизни? Хочу всю жизнь только заниматься сексом и ничего не делать. Ну и родился он в новой жизни кроликом в Кентукки, понимаете? Вот мне кажется, что Трампу, если ему предстоит перевоплощение на этой земле, все-таки он человек уже пожилой, то ему нужно быть кроликом в Кентукки, а не президентом США. Это бы ему очень подошло. Поэтому слово Кентукки у меня здесь вызвало некоторый смех. А дальше он рассказывает, да, говорит, я лично подбирал название, эпичная ярость, мне нравится это название. Уверен был в быстром завершении войны. Сегодня, кстати, посчитали, что потратила Америка уже больше 10 миллиардов долларов на эту войну так-то. Хрен да нифига, да? 10 миллиардов долларов. Он до этого жаловался, что на войны вдалеке от нас потрачено десятки миллиардов, а теперь сам уже потратил десятки миллиардов долларов. И вот что интересно, ну, на мой взгляд, такой политически чисто. У него цели действительно кончились у Трампа, и осталась одна цель – назначить своего человечка руководить Ираном. И он поэтому не заканчивает войну, надеется как-то дотянуть эту историю и все-таки своего человечка поставить. Но вот сегодня Рейтерс сообщил, что разведка США не видит признаков угрозы краха режима в Иране. Американская разведка считает, что руководство Ирана в значительной степени остается неизменным и не находится под угрозой краха в ближайшее время. Режим сохраняет контроль над иранским населением, пишет Рейтерс. Вот, мало того, Моштаба Хаминеи, это я теперь правильно произношу его имя после ваших поправочек, вы мне тоже написали многие, спасибо, что не Масштаб Хаминеи, а я же думал, как бы, знаете, они писали масштабы кого? Назначили масштабы Хаминеи. Оказывается, назначен Маштаба Хаминеи. Маштаба Хаминеи. И вот Маштаба Хаминеи сегодня обратился к иранскому народу по телевизору. Говорит, значит, мы не откажемся от мести за кровь наших мучеников, особенно мучеников Минаба, призываю всех к единству. Закрытие Ормузского пролива должно быть продолжено. Нацеливаемся только на базы США, с соседями дружим. Будет месть за мучеников, получим компенсацию от врага, то есть репарации. Ближневосточные страны призвал отказаться от военных баз США в масштабах Хаминеи. Если война продолжится, будут задействованы другие фронты. Все очень прямо круто. Очень круто. Выступление на телевидении масштабы Хаминеи было, прямо скажем, блестящим. Ну, прямо неимоверно. Но есть один нюанс. Но есть один момент. У нее такая, ну, вы знаете, что, в общем, я ее люблю. Выяснилось, что, как бы выступая по телевидению, выступал с обращением Маштаба Хаминеи, но говорил эти слова не Маштаба Хаминеи, а диктор. То есть это было, а сейчас зачитаем вам выступление Маштаба Хаминеи. Его не показали. Вот именно. Вот представьте себе, да, что Путин бы обратился к нации в момент начала войны, только не Путин, а сидит такой диктор и, значит, обращение Путина к российскому народу и зачитывает. Вот так Маштаба Хаминеи обратился к народу. То есть, прикиньте, это первое обращение нового, всего лишь третьего в истории Исламской Республики Иран, верховного кого-то там, не помню, как его зовут, начальника Ирана, и он не является в физическом теле. В этот момент всех, по-моему, в мире начинают терзать смутные сомнения, что он существует, что он жив и так далее, и так далее. Что он, я бы сказал, целостен. Потому что израильские сегодня СМИ сообщили, что ударили по бункеру Маштабы Хаминеи. Короче, погибли там куча каких-то его родственников, этого Маштабы Хаминеи. И вот новому лидеру Ирана ампутировали одну или две ноги. Значит, дальше тут прям как поваренная книга, потому что столько всего перечисляется. Возможен разрыв печени, желудка. То есть читаешь и прямо действительно понимаешь, что ростбиф – это не ангельское блюдо англичан. Ну, какая-то такая физиологичность во всем этом новости. Я не знаю, кто это вообще сочиняет такие новости. Ну, вот так подробно, чтобы это описать.
И действительно такие новости как бы намекают, что, может быть, и нету никакого масштаба Хаменеи. Но даже если он есть, меня Ирина сегодня очень порадовала сообщением. Ирина, я так понимаю, из Израиля, скорее всего. Я вам вчера сообщал, что у Муштабы Хаменеи обнаружен дом в Лондоне за 50 миллионов фунтов, что говорит о том, что с ним можно договориться, можно договориться. Но Ирина меня порадовала совсем. Она смотрела 9 канал израильского телевидения, и вот там эксперт, я так понимаю, эксперт по Ирану, сказал, что Муштаба Хаменеи не только купил 2 квартиры в особняке в Лондоне, внимание, с видом на израильское посольство, но для этого взял ипотеку в компании, принадлежащей 2 братьям-израильтянам из города Рамат-Ган. Нет, не в израильском банке, естественно, а в лондонском. Но это красиво. Вот после этого мне скажете, что он фанатик и с ним нельзя договориться. Я думаю, Трамп будет, как говорится, дважды, если не сможет договориться с Муштабой Хаменеи и попробует его на кого-то поменять. Зачем? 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 Фу! Ну, теперь возвращаемся к физиологии и социологии, как говорится. Да, подпишитесь, правда, подпишитесь на канал Штельман, на Штельман Про, ну, на Штельман ради меня, на Штельман Про ради того, кто это делает, этот канал Штельман Про, не я делаю. Поставьте лайк этому видео. Мне скоро пора будет идти к Татьяне на стрим, но я не могу уйти, не прочитав еще, не познакомив вас еще с одним очень важным, как мне кажется, материалом. Ну нет, давайте с двумя. Один кулинарный, а другой уже серьезный политический. Я вчера, когда нашел вот эту статью о том, как Трамп раздаривает ботинки своим подчиненным, я нашел еще и материал о том, как питается Дональд Трамп. Я уверен, что граждане США, зрители из Америки, вы и так знаете, я не знал. Я знал очень поверхностно. Я знал, что у него есть кнопка Coca-Cola, там это я знал. Но что оказывается, диета Трампа и диета Шетельмана практически идентичны, ну так, с мелкими отличиями, я в шоке. Значит, оказывается, Дональд Трамп, у него диета подростка, это называют диета подростка, у меня тоже, да. Кока-кола, гамбургеры и высокая духовность. Ну, ананас, это ж мы просто праздновать с ним будем. Есть мы с ним будем гамбургеры. Итак, он обожает фастфуд и газировку. За Дональдом Трампом так пристально следили за всеми аспектами его жизни, что выбор продуктов питания стал представлять самого президента. При весе в 108 килограммов, Трамп весит 108 килограммов, согласно медосмотру, во время его первого срока врач Белого дома описал его организм как находящийся в отличной форме. Значит, Дональд Трамп неравнодушен к упакованным продуктам, начиная с ванильного печенья с кремом и заканчивая печеньем Орео. Вы будете смеяться, но я ем печенье Орео с клубникой. И, кстати, я разозлился ужасно, когда россияне разбомбили завод Орео. У нас теперь с Орео будет скоро, видимо, дефицит. Трамп также никогда не ест из ранее открытой упаковки, поэтому чипсы носят за ним. Трамп небольшой любитель завтракать. Он говорит, если я могу, то откажусь от завтрака. В этом смысле я буду обедать, но больше всего мне нравится ужин. Мне тоже больше всего нравится ужин. На завтрак, если уж приходится есть, он ест яичницу с беконом, прям как я. Макмаффин из Макдональдса, но у меня нет под рукой Макдональдса, так бы я, конечно, ел Макмаффины из Макдональдса. Мое любимое блюдо – бекон с яйцами, бекон средней прожарки, а яйца пережаренные. Ну, тут у нас с ним разница. Я люблю яйца medium rare, это в гостинице завтрак. Так что тут мы с Трампом совпадаем. Дальше. Что-то еще он там. Сейчас, секунду. Значит, ой, подождите. Он фанат мясного рулета, это ладно тоже. Вот. Он большой поклонник фастфуда, включая Макдональдс, Бургер Кинг, КФС. Это все, что я обожаю просто. Но не только из... Вот тут мы с ним вообще совпадаем. Не только из-за вкуса, а из-за надежности. Он считает, что фастфуд – это что-то надежное. Вы, говорит, когда приходите, у вас будет гарантированное качество. Я по всему миру ем Макдональдс, я знаю, что они будут одинаково вкусные. И он никогда не меняет свою еду. То есть он ест каждый раз одно и то же. Я тоже в Макдональдсе каждый раз заказываю абсолютно одинаковую еду. Потому что я люблю вот это. Зачем мне пробовать другое, если я люблю вот это? В общей сложности его обед – это 2430 калорий. Я знаю, что у некоторых девочек наших 1200-1500 калорий в день норма, а тут 2430 только обед в Макдональдсе. Ну вот я тоже так. Он заказывает обед из двух бигмаков, 2 сэндвичей, филе о фиш и небольшого шоколадного коктейля.
Как же я ему завидую. В смысле, вот так вот мы с Дональдом Трампом и живем. Ладно, это была небольшая шутка, ну, правда, в смысле, чистая правда, но просто хотелось немного... И он пьет диетическую Кока-Колу 12 банок в день. Тут мы с ним совпадаем, тютелька в тютельку. Dozen of cans, понимаете? Дюжина баночек Кока-Колы. Это лозунг мой и Дональда Трампа. А вы говорите, что я Трампа не люблю. Мы с Трампом любим, я люблю колу, и он любит колу. Значит, у нас с ним любовь. Ну и все, последнее, самое финальное. Ни в чем сила, конечно. А последнее, что я хотел вам сказать, сенсационная новость. Так, а в Украине самый вкусный Макдональдс. Ну, в Украине один из самых вкусных Макдональдсов в мире. Я с вами, пожалуй, соглашусь. Действительно, очень хороший Макдональдс. Есть еще страны. В Израиле, кстати, очень вкусный Макдональдс. Вот почему он оранжевого цвета. Да, это правда. Я тоже оранжевого цвета по той же самой причине. Да. Итак, последнее, что я вам хотел рассказать перед уходом. Завтра, кстати, у нас Штреман за неделю, все нормально, 18:00. Там будет точно запись, потому что у меня шаббат. Поэтому никаких стримов и никаких интервью у меня не намечено с утра, чтобы, ну, кроме Гаврищука. Но вот вам новость. Возможно, вы помните, что не так давно Трамп издал указ, что нужно рассекретить все контакты американской армии с инопланетянами. Помните? Прошло сколько с тех пор? Ну, чтобы не соврать, недели 3, наверное, да? Как издан указ о рассекречивании всех контактов с инопланетянами. Сразу же после того, как Трамп опубликовал такой указ, исчез генерал американской армии МакКасланд, исчез, который командовал базой, той самой базой, где якобы хранились пришельцы. Он командовал лабораторией ВВС на базе Райт-Паттерсон, которую связывают с легендами об обломках НЛО. С 27 февраля этот человек не выходит на связь, к поискам привлекли сотни волонтеров и сообщает об этом FBI, ФБР, что этот генерал исчез. Я к чему это все зачитываю? Не ради теории заговора, а ради того, чтобы тот момент, когда действительно результатом всего нашего бардака, который мы тут устроили на этой планете, будет прилет вот этих вот зеленых человечков, не говорите, что Шутриман об этом не предупреждал. Я мог о многом забыть предупредить, но об этом точно не забыл. И Сурков тоже. О, вот Эко-68. Вот наш зритель под ником Эко-68. Вот вы самый внимательный, и вы точно овладели полностью методом Шутримана. Вы умеете совместить вроде бы две несвязанные новости, но насколько точно. Действительно, смотрите, Трамп публикует указ опубликовать все, что мы знаем про инопланетян, и исчезают два человека. Командир военной базы, где хранятся инопланетяне, и Сурков. Вот это наблюдательность, вот это аналитика, а не шутки шуточные. Про памятник Трампу и Эпштейну в Вашингтоне вы слышали? Нет, я думаю, что это какое-то юмористическое, наверное, что-то. Не знаю, не видел. Фальшивка, пишет Наталья. А вот они пролетят, и вы им будете объяснять, что это фальшивка. И мы еще поспорим, кто тут. Они фальшивка или мы фальшивка. Ладно, хотел немножко создать разрядочку, что ли. А на этой ноте действительно с вами проститься. Еще раз поздравляю с днем рождения нашего храброго воина.